Сегодня у нас в ремонте Touareg 2018 года выпуска. Автомобиль приехал со стуком в двигателе. Сейчас я его разберу и покажу вам, какие проблемы встречаются очень часто на двигателях ранних выпусков. Сняли правый постель распредвалов. Как и предполагалось, причиной стука стали изношенные, вышедшие из строя роликовые толкатели клапанов. Данная проблема встречается на этих двигателях первых выпусков, так как в июле 2019 года производитель выпустил другие модифицированные роликовые рычаги. Снял масляный поддон двигателя, чтобы помыть, так как вся стружка от разрушенных роликовых рокеров попадает в масло, что очень губительно для двигателя. Поэтому, если ваш Touareg, Audi, либо Porsche с подобным двигателем стал работать с посторонними звуками, не затягивайте,